Дело было в январе. Стояла елка на горе. А возле этой елки бродили злые волки. Как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, встречают волка под горой. Зайчата и зайчиха. Кому охота в Новый год? Попасть в лапы волку. Зайчата бросили вперед и прыгнули на елку. Они прижали ушки, повисли как игрушки. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат. Обманули волка. Дело было в январе. Подумал он, что на горе украшенная елка. Закружился хоровод, бьются песни звонко. Это значит Новый год, это значит елка. Снег идет, снег идет, значит скоро Новый год. Дед Мороз к нам придет, всем подарки принесет. Старый дедушка Мороз с белой бородою. Что зайчатам ты принес на праздник новогодний? Я принес большой мешок, в нем морковки много. Пусть встречают хорошо Новый год, зайчишки!